Дорогие братья и сестры во Христе Иисусе Господе нашим и наши друзья, все те, которые будут слушать эти записи в интернете, приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Вот Господь нас вновь собрал вокруг своего престола, чтобы нам продолжать изучение книги «Стук в дверь» Роберта Виланда. Мы повторим немножко прошедшую тему, она у нас продолжается, и она называется, эта тема, «История нашей деноминации и послание к ладикийцам». Прежде всего, молитва. Наш милосердный Отец Небесный, мы благодарны Тебе за спасение наше во Христе Иисусе, за Духа Твоего Святого, который уже творил нас. За все мы благодарны Тебе. А сейчас мы просим Твоего благословения, благослови читающую из Слова Твоего, помоги нам понять те истины, которые так необходимы для христиан, живущих в последнее время. Во имя Иисуса Христа просим и молим. Аминь. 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 Мы начали эту главу, прошедшую главу, из того момента, что Иисус по праву считает, чтобы нам бы усвоить уроки истории, и что мы в нашем поколении были готовы к заключительному уроку, который готовит нас к завершению истории. Иисус продолжает нам говорить, что Он знает наши дела, но мы еще не знаем наших дел или нашей истории. Наша история открывает наше бедственное положение. На самом деле, каковы мы есть на самом деле на сегодняшний день. И что собой представляет наша история? Если на нее честно смотреть, вот что она представляет собой. Весь небесный мир был свидетелем позорного отношения к Иисусу Христу, представленному Святым Духом. Если бы перед ними был Христос, они бы поступили с Ним так же, как иудеи поступили со Христом. Это особое свидетельство в 1888 году. Это относится к нашим руководителям, которые отвергли эти драгоценные вести. Вот из-за того, что они до сих пор, наши служителя, не осознают и признают то, что они отвергли эти драгоценные вести, эта весть, она не может достигнуть всех людей, потому что они удержали от церкви и мира славное благословение позднего дождя и громкого клича через этих наших руководителей. И также, какой бы ни была реакция на весть 1988 года, хорошей или плохой, завершение труда и пришествие Господа были ею надолго задержаны. То есть этими нашими служителями, которые не приняли. В Миннеаполисе Бог дал своему народу драгоценные камни истины в новых оправах. Этот свет с небес был некоторыми отвергнут со всем тем упрямством, которое иудеи также проявили в отвержении Христа. Вот продолжается отвержение, и мы смотрим, что все-таки в истории это отвержение, оно продолжается. Если служители не примут этого света, я хочу дать шанс народу, возможно, он его примет. Это из письма МС-9 Елены Уайт в 1988 году. Каждый раз, когда тот же дух, опять это выдержка из трудов Елены Уайт, каждый раз, когда тот же дух, дух сопротивления в Миннеаполисе, пробуждается в душе, дела, совершенные в том случае, одобряются, и не сделавших их возлагается ответственность перед Богом, и на сделавших их возлагается ответственность перед Богом. Тот же дух, что побуждал к действиям тех, кто отверг Христа, если бы они жили во дни Христа, они поступили бы с ним так же, как и безбожные и неверные иудеи. То есть нельзя говорить, вот они так поступили, так само могли бы сделать и мы сами. Отвергая посланных Христом вестников, вы отвергаете Христа. Люди, заявляющие о своем благочестии, презрели Христа,
лице его посланников. Как иудеи, они отвергают весть Божью. Мы видим, это линия отвержения и тех вестников, и тех, также, которые приняли эти вести, также отвергается, оно продолжается. И мы, изучая эту книгу, мы видим, что Господь все-таки хочет показать, какой же грех неосознанный в нашей жизни. Братья, участвующие в нем, думали, то есть минneapolis, что реагируют на преувеличенную или ошибочную весть. Они думали, что отвергают каких-то фанатичных, опасных посланников. И они думали, что отстаивают прежние рубежи. Вот это была их ошибка. И они гордились своим правоверием. Обратите внимание на то, как их подлинные мотивы были скрыты от их сознания. И вот смотрите снова выдержки Елен Уайт, и это очень для нас важно. В Миннеаполисе Бог дал своему народу драгоценные камни истины в новых оправах. Этот свет с небес был некоторыми отвергнут со всем тем упрямством, которое иудеи проявили в отвержении Христа. И там много говорилось об отстаивании прежних рубежей. Но были причины думать, что они не знали, какими были эти прежние рубежи. Были причины и были рассуждения на основании слова, обращенного к совести. Но умы людей были закрыты, запечатаны для проникновения света, потому что они решили, что это была опасная ошибка, сдвигающая прежние рубежи. Прежние рубежи пишется в кавычках, в то время как ни один колышек прежних рубежей не двигался, но они извратили представление о том, где проходили эти прежние рубежи. Иудеи не сознавали своих подлинных побуждений, и такими же были наши братья. Неосознанный характер их греха раскрывается далее следующим образом. Я никогда не смогу забыть, что произошло у нас в Миннеаполисе или того, что тогда открылось мне в отношении духа, контролировавшего людей, произносившихся слов, поступков, совершенных в послушании силам зла. На встрече ими двигал иной дух, и они не знали, что Бог послал этих молодых людей для того, чтобы принести им особую весть, к которой они отнеслись с насмешкой и пренебрежением, не понимая того, что на них смотрят с небес. Я знаю, что в то время был оскорблен Дух Божий. Это тоже из письма МС 24, 1892 год. Неужели мы еще не осознали этот грех? То есть грех отвержения Духа Святого в то время. И следующие слова кажутся пророческими. Весть верного свидетеля застает народ Божий в прискорбном, однако честном заблуждении. Они не знают, что их состояние в глазах Бога плачевно. И в книгах нашей истории мы находим много похвальбы, что мы богатые, что мы ни в чем не имеем нужды. И вот именно тема, что мы богатые и разбогатели, вот это основная тема адвентистов седьмого дня на сегодняшний день. Миллионы наших людей по всему миру не знают такой здравой вещи, как то, что Господь верно исполнил свою часть и дал начало позднего дождя и громкого клича более столетия назад. Но небесный дар был отвергнут. Истина выглядит так. И вот на этом месте мы остановились, и сегодня мы начинаем следующий урок в чтении и размышлении этой книги. Сатана преуспел в сокрытии от нашего народа в большей степени особой силы Святого Духа, которую Бог стремился ему дать, то есть народу дать, эту особую силу Святого Духа. Свет, который должен осветить всю землю своей славой, натолкнулся на сопротивление и посредством действий наших собственных, в скобках, ведущих братьев, в большой степени был скрыт от мира. Конечно, вот такие вещи читаешь, это очень плачевно на сегодняшний день, к чему мы пришли. Есть необходимость в окончательном искуплении или примирении со Христом из-за позорного обращения, которого Иисус удостоился на одной из сессий нашей Генеральной конференции. На это есть одна причина.
В самом деле, истина, как мы находим ее в трудах Елены Уайт, представляет собой поразительное обвинение. Свидетельство для церкви, том 3, страница 253. Такое, какое нам хотелось бы навсегда спрятать или отрицать каким-нибудь иным образом. Но подлинные слова Христа в послании к ладикийцам заостряют внимание на нашем самообмане, как носящем в основе своей исторический характер. Греческая фраза очень необычна тем, что в ней рядом повторяется один и тот же корень – «богат», но в различной грамматической форме. Она вкладывает в наши уста выражение горделивого хвастовства «я богат», в скобках, пониманием праведности по вере, потому что в прошлом я был благословлен принятием великого обогащения. Это греческие слова там в скобках. Ни английские переводчики Библии короля Якова, ни иные не смогли ощутить полного значения тех слов Иисуса, которые они стремились перевести из греческого. Может быть, у кого есть что дополнить или прокомментировать? Просто читаешь, и как Господь открывает нам наши глаза на историю нашей деноминации, и мы видим, насколько Дух Святой был оскорблен и уничижен, и в лице Духа Святого сам Иисус Христос, потому что именно Дух Святой приносит нам присутствие Христа. И пренебрежительное отношение к этим драгоценным вестям сегодня приводит к тому, что мы самообманываемся, мы до сих пор находимся в этой ситуации горделивого хвастовства, или же как тут написано, хвастаемся тем, что мы знаем праведность по вере, что мы принимаем эту весть, а на самом деле она не принята. Поэтому они постарались избежать того. Да, кто там? Я Лена. в субботу разговаривала с сестричкой, она просто постоянно молится: смири меня, да смири меня. А я ей до этого говорю, Елена Уайт писала, что мы так не должны молиться, потому что Бог, если ответит на нашу молитву, нам мало не покажется. Ну, я нашла, где это выдержка. Она говорит, я все перечитала это в ранних произведениях. Вот. И говорит, в контексте там написано, что это когда гордые, высокомерные об этом молятся, то Бог на это не отвечает. А я ей говорю, а мы какие? Мы и есть гордые и высокомерные. Поэтому не какие-то там мы отдельные, или вот мы такие и есть, поэтому мы не должны об этом просить Бога. Это относится к нам. То есть действительно вот это вот богатство, что богатые разбогатели, оно... Я раньше как-то внимания на это не обращала. А сейчас это прям вот вылезает действительно настолько, что диву даешься, думаешь, Господи, правда, вот оно все вот внутри сидит, и вот это вот вылезает, и столько его много, просто удивляешься. Действительно, вот правда, это такая весть очень важная к Ладикийской церкви, очень важная. И я говорю, так благодарна Господу, что Он обличает, что вот Он показывает вот эту вот неправду, вот это все, от чего Он хочет меня избавить. Я очень Ему благодарна. Я думаю, что и Он и вам точно так же показывает. Главное, чтобы слышать голос Духа Святого и не противиться. Потому что одно дело, когда ты не понимаешь, ну, правда, бывает так, что скажешь, да, и не понимаешь чего-то, но ты молишься об этом и говоришь, Господи, открой вот так и так и так, да, я услышала там или прочитала, мне хочется узнать правду. А самое страшное, что когда противится, когда начинает говорить, что это нас не касается, это нам не надо, мы все знаем, нам все открыто, больше ничего открываться не будет. Вот это вот очень страшно, конечно. Спасибо. Спасибо, Лен. Спасибо, Леночка, да, присоединяюсь, особенно как Господь действительно обличает, и видим, да, наши, он как лучом насквозь просто просвечивает все наши внутренности, и слава Богу, слава Богу.
Вот интересно, я первый раз услышала, что нельзя так молиться «Смири меня, Господи». Интересно, да? Я тоже Почему? А почему? не знаю. Ну, потому что если он ответит на нашу молитву, то нам мало не покажется. Потому что, ну, как сказать, мы гордые, мы высокомерные. Он нас учит, как он говорит, и научитесь у меня, ибо я кроток и смирен сердцем. И он нас учит постепенно вот этому смирению. А когда мы так просим, то, ну, вот так у Лены Уайт написано. Я тоже, когда первый раз прочитала, я очень удивилась, но я перестала так молиться. И вот в ранних произведениях это написано. Если захотите, я вам найду точно место, как это, где это написано, почитайте. Чудо какое. Наверное, от гордости-то и просим «Смири меня», да? Ну, дело в том, что он же сам говорит, что он в смиренных сердцах живет. Поэтому мы и просим смиренные... с другой стороны, мы понимаем, что у нас никакого смирения нет. Нету. Он смирен, и он свое смирение он нам уже дал, подарил. То есть нам правильно нужно молиться. Вот, благодарить его за смирение, за его характер, который мы уже имеем, чтобы этот характер в нас проявлялся. Но чтобы он в нас проявлялся, нам нужно же как бы смирить себя. Вот здесь... Смирить себя мы не можем. Интересно как-то получается. Я тоже, ну, я удивилась, конечно, когда сейчас услышала. Ну, выстави, Леночка, выстави, разбери. Нет, ну вот да, что он сам работает потихонечку у нас, и он все это делает. Ну, естественно, когда мы просим, он же знает, маленького ребенка сразу десятиклассником не сделаешь. Вот. Или университетским образованием, маленькому, который еще читать не может, не сделаешь. Он прекрасно знает, он поэтому очень аккуратно, очень мягко. Ну, с его стороны мягко, с нашей стороны мы видим, конечно. Иногда так нам покажет нас самих, или иногда так больно и обидно. И вдруг ты тут понимаешь, что «а я же молилась о смирении, он же меня смиряет таким образом». Вот, и уже так просишь, чтобы успокоил, и уже чтобы не обижалась. И вот как бы мое горделивое ля, что я, чтобы он так это смирил, поломал, вот, в таких случаях. Ну, конечно же, спасибо, да. Выстави, поразмышляем еще над этой цитатой. Спасибо, Леночка. Спасибо. Идем дальше. Поэтому они постарались избежать того, что показалось им бессмысленным повторением, употребив эвфемизм, ну тут по-английски I am, там, Айша, прочти, как ты там, я не знаю английский. В скобках написано «Я богат, и возросло мое имущество». Это понятно, ведь они жили слишком давно. Посмотрите на буквальный перевод греческого текста Откровения 3.17. Ты говоришь, я богат и разбогател. Так, тут 8 сейчас момент. Там дополнительный в русском синодальном тексте передан почти так. Примечание переводчика. Греческого текста. Кто может прочесть греческий текст? Перевод этого места. Откровение 3.17. Подожди, у меня что-то скачет, никак не пойму, что-то скачет и скачет. Ага. Сейчас подождите, я найду греческий перевод, это подстрочный у меня. Где мы сейчас? Откровение 3.17. Это ты говоришь, я богат и разбогател. Так, Откровение 3.17. Ну, это кладики, да, обращение. Сейчас я подстрочно посмотрю, что тут. Потому что говоришь, что богатый есть, и я разбогател, и ни в чем нужду имею, и не знаешь, что ты есть несчастный и жалкий. Я богатый и разбогател есть. Ну, как бы оно похоже.
Десятилетиями мы проявляли общие чувства удовлетворения тем, что обогатились славной победой в 1888 году. Большинство наших служителей были также уверены, что понимают и проповедуют подлинную праведность по вере, как и то, что они понимают и проповедуют истину о субботе. Обратите внимание на то, как различные авторы трудов по нашей истории невольно подтверждают упрек нашего Господа. Некоторые даже употребляют при этом точно такие же слова, которые Он вложил в наши уста. Более высокое достижение, это цитата, в скобках 1888 год, привело к духовному пробуждению среди нашего народа. М.Е. Керн, Review and Herald, 3 августа 1950 года, страница 294. То есть это выдержка наших служителей, как они как бы хвастаются тем, что эта весть принята. Следующая цитата. «Заметная веха в истории адвентистов седьмого дня, многоточие, события, переведшие нас через океан в новую страну, многоточие, славная победа, многоточие, огромное духовное пробуждение среди адвентистов». Опять тут многоточие. «Рассвет славного дня для адвентистской церкви». Многоточие. «Благословенные последствия великого пробуждения». Многоточие. «Все еще с нами и сегодня». Опять перед предложением многоточия. «Это благословенное время пробуждения, которое началось в 1888 году». Многоточие. «Было богато и святостью, и плодами миссии». То есть взяты выдержки только там, где они именно хвастаются. Это Л.Х. Кристиан, «Плоды духовных даров», страница 219 по 245. И написано, обратите внимание на слово «богато». Следующая цитата. «Вдохновляющая весть, спасшая церковь от опасности, законничества и открывшая сердца для высот Евангелия». Многоточие. Последнее десятилетие видело развитие церкви посредством этого Евангелия в группу людей, подготовленную к исполнению миссии Божьей. Многоточие. Церковь, многоточие, была встревожена оживлением вести об оправдании по вере. Спалдинг, «Вожди воинства», страница 602. Вы видите, как идет такое хвастовство, и почему многоточие просто взято именно вот эти выдержки. Ну да, тут основное просто взято, где он показывает, что, как они хвалятся. Вот видите, да, насколько сатане удалось обмануть Божий народ в том, что весь принято, все нормально, весь принято, и возрождение идет, и миссия церкви развивается, и у вас все хорошо. Посмотрите, какие вы богатые, у вас все есть, Господь вам все дал, мы все имеем. Вот вранье, вот куда увел сатана. И поэтому сейчас это и звучит, я богат, разбогател, вот на что Виланд и делает акцент, да? То есть церковь так себя и считает. Она говорит, я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды. И вот эти все цитаты, они подтверждают это. Спасибо. Хотя мы же знаем, что Господь нам и так все дал, мы и так все имеем во Христе Иисусе. Но тут понимание неправильное. Вот эту цитату, что вначале мы начали читать, еще раз хочу прочесть. «Сатана преуспел в сокрытии от нашего народа в большой степени особой силы Святого Духа, которую Бог стремился ему дать. Свет, который должен осветить всю землю своей славой, натолкнулся на сопротивление и посредством действий наших собственных, в скобках ведущих братьев, в большой степени был скрыт от мира». И ИВ-1. Что у нас ИВ? Я не назвала. ИВ. Кто быстренько скажет? Так, тут в этих выдержках нету. Есть. Избранные вести. Избранные вести. Том 1, страница 234-235. Да. Еще выдержка. Во многих случаях церкви
начавшие с глубокого акцентирования евангелизма, утратили с течением лет что-то от своего пыла. Адвентизм седьмого дня представляет собой интересное отклонение от обычного пути религиозных групп. История адвентистов показывает рост акцентирования евангелических истин. В религиозной деноминации, которая со временем становится все более евангелической, это уникальное явление. В скобках «нефепиз» одной верой, страница 227. Еще выдержка. Впереди них идут имеющие критический склад ума, которые видят только недостатки церкви, но слепы к ее достижениям. Хотя мы сожалеем о нашем пренебрежении к великим истинам Евангелия, мы благодарны Богу за благородных людей, которые подчеркивали эти истины все эти годы. Мы также приветствуем бесчисленную армию членов церкви, которые знают Христа как личного Спасителя и которые поистине оправданы одной верой. Мы благодарны за увеличение акцентирования, оправдания по вере в течение последних 40 лет. И хотя сделали не все, что должны были и могли бы сделать, будет неразумным игнорировать тот прогресс, который был сделан. Это там же, это ФИЗ, одной верой. Следующая цитата. «За 35 лет моего служения у адвентистов седьмого дня я соприкасался с нашими тружениками и членами церквей по всему миру. Я общался с нашими служителями почти во всех странах, где ведется наша работа. Многоточие. Я никогда не слышал, чтобы работник или рядовой член церкви в Америке, в Европе, где-то еще выражал неприятие праведности по вере. А.В. Олсон «Через кризис к победе», 1888 по 1901 годы, страница 232, и другая книга «30 лет кризиса», 1982 год, страница 238. Снова выдержки. Правильно будет сказать, что эта весть в скобках о праведности по вере провозглашается и с кафедры, и в прессе, и в жизни тысяч преданных Богу людей, узнавших результаты духовной жизни во Христе. Любой, кто потратит время на изучение книг, газет, брошюр и листовок адвентистов седьмого дня, обнаружит, что эта славная истина печатается снова и снова. Различные этапы спасения по вере во Христа не один год объясняются силой и ясностью по радио, а в последнее время и по телевидению. Этому вопросу отдано особое место в различных курсах заочных библейских уроков. Адвентистские пасторы и евангелисты провозглашают эту жизненно важную истину церковных кафедр и нецерковных трибун с сердцем, горящим любовью ко Христу. Там же, вот это Олсон «Кризис через кризис к победе». Новое издание, написано страница 239-243. Вот посмотрите, какое вранье даже. Да, Какое да. вранье. Ведь когда мы приносим эти книги, раздаем, они что делают? Они эти книги собирают и жгут. Они говорят, не берите или выбросите эти книги. Почему такое вранье? Видите, что творится? Поэтому, когда вот говоришь, а мы приняли. Вот я когда узнала и сразу к пастору, тут русский пастор есть один, побежала к нему. А он говорит, а мы приняли. И жена говорит, мы приняли. Я говорю, почему же столько лет ни разу я не слышала что-то даже похожего, какую-то проповедь, открывающую вот эти истины, которые вот записаны. Мы приняли. Все нормально, мы Христом только спасаемся. И все. И все. Ой, какое вранье здесь написано. И что из кафедр, и не из кафедр. И все это, и с горящим сердцем. И то, что происходит с нами, те, кто желает распространять книги, и то, что здесь пишется, совершенно разные вещи. Вот так вот обманут. Весь народ обманут вот таким образом. Поэтому вот видите, вот здесь вот прям явно видно, я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды, все хорошо у нас, все принято, мы на верном пути. Вот прям оно прям вот с этих цитат вот прям так и льется. Спасибо. Ну да, и брошюрки, которые выпускались, там тоже было такое хвастовство, что адвентизме там то делается, то делается.
Я и сама хвасталась, сколько адвентизмов, пока еще не знала этих вестей. Слава Богу, Господь открыл глаза. В этой главе можно лишь коснуться огромного акцента, который был придан оправданию по вере на Генеральной конференции. Это опять цитата. 1926 года. Я твердо считаю, что правильным было бы меньше выделять 1888 год и больше 1926. Некоторые предлагали, чтобы деноминация продолжила историю каким-то особенным образом, признав ошибки 1988 года. Не может быть никакого более положительного свидетельства духовного роста и зрелости, чем проповеди 1926 года. Это снова Н.Ф. Пиз «Вера спасающая», страница 59. То у него была книга одной верой, а это вера спасающая. Вы видите, они выделяют конференцию 1926 года более, чем конференцию 1888 года. И предлагают, что будто бы эта весть была принята на этой конференции в 1926 году. Иисус, посланник Ладикии, обращается к нам так. Ты говоришь, я богат и разбогател. И это действительно так. А в представленных выше цитата говорится, что 1888 год был началом великого обогащения, славной победой, духовной зрелостью. Мы уникальны, мы становимся лучше и лучше. Книги наших историков подтверждают слова Христа. Ты говоришь, я богат и разбогател. Вот как раз я еще говорила, это все обман, они обманывают и продолжают обманывать. Все эти историки были серьезными, посвященными, верными людьми. Они искренне пытались отразить общую гордость и удовлетворение огромным прогрессом церкви. Прогрессом взято в кавычки. Но ни один из них не смог распознать важность ладикийского послания в том, что именно в нашем предполагаемом обогащение опять-таки в кавычках, принятием праведности по вере мы обманываем себя. Ни один из них не признает необходимость примирения со Христом через окончательное искупление из-за того позорного отношения, которое он удостоился на одной из сессий нашей Генеральной конференции. Все они стремятся подобрать лучшие слова для описания нашего нынешнего духовного состояния. Однако Слово Божье говорит о нашем состоянии так: плачевное. Ни один из них не понял, что в 1926 году и в настоящее время наши хваленые, в кавычках, духовный рост и зрелость и провозглашение праведности по вере были не в принятии вести 1888 года, а в принятии популярной протестантской, лютеранской или кальвинистской вести об оправдании и праведности по вере. Они ошибочно полагали, будто уникальное явление того, что церковь адвентистов седьмого дня становится более евангелической, было вызвано принятием вести, которая должна была стать началом позднего дождя и громкого клича. Вместо этого мы невольно ушли от вести, которую нам послал Господь, и приняли взгляды, почти идентичные взглядам тех, кто отвергает трехангельскую весть. И мы довольны этим глубоким, в кавычках, глубоким акцентированием евангелизма, кавычки закрылись, и пребываем при скорбном неведении о том, что это не истинное вечное Евангелие. Вы видите, какой акцент пошел? Что они ошибочно приняли лютеранское, кальвинистское, протестантское эти вести об оправдании по вере и праведности по вере, и пошли не тем путем. Да, дело в том, что потому что не приняли эту весть в 1988 году, они ее отвергли, то они остались вот на этих основаниях, на кальвинистском и то, что ты вот прочитали мы сейчас.
неправильное понимание вечного Евангелия, неправильное понимание истины, праведности по вере. Вот привело к тому, а получается, знаете, как это, на месте поезд стоит, да, а они думают, что они едут. И как бы вот так вот, чух-чух-чух-чух-чух-чух, сами себе говорят, мы едем. Ну, это то же самое, как белочка в колесе, да, как обманывают. Она вроде ж бежит, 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 а на самом деле-то она-то не бежит. Так само здесь, да. Плачевно, конечно, действительно. Это подлинная церковь остатка, и у нее действительно светлое будущее. Работа будет совершена. И Господь благословил, и Он будет благословлять. Но дело в том, что для нас намного безопаснее следовать Его версии значения истории нашей деноминации, чем противиться ей. Ладикийское послание все еще остается истиной для настоящего времени. Господь говорит, что мы в действительности несчастны, жалки, нищие, слепые и наги. И великая победа Церкви все еще дело будущего. Она будет совершена после принятия рекомендованного свыше лекарства от нашего сегодняшнего состояния – покаяния. Есть что-то такое, что мы можем сделать. И сделать надо именно то, что говорит наш Господь. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей. И глазной мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Откровение 3, 18, 19. Из всех наших официальных книг по истории самое явное, но неосознанное отвержение вести нашего Господа было опубликовано в 1966 году. Крайне искренний, серьезный, посвященный автор желал защитить ангела Ладикийской церкви. После его смерти издатели озаглавили его книгу «Через кризис к победе» 1888 по 1901 годы. Это был А.В. Олсен. Таким образом, они ясно выдвинули новый тезис о том, что сессия Генеральной конференции 1901 года устранила сопротивление вести о праведности Христовой в 1888 году со всеми сопровождавшими его организационными злоупотреблениями и привела к победе. Вновь похвальба начинается, вновь. И я не знаю, что можно даже добавить здесь. Или действительно они не понимали, или не хотели понимать, или насколько сатана действительно мозги так задурманил, что не желают, и все. И как вот мы читаем, сатана преуспел в сокрытии, сокрыл истину от их умов. Посмотри, что они тут пишут, что они ясно выдвинули новый тезис о том, что сессия Генеральной конференции 1901 года устранила сопротивление вести о праведности Христовой в 1888 году со всеми сопровождавшими его организационными злоупотреблениями и привела к победе в кавычках. То есть они как бы в этой книге, как бы, да, в его размышлениях в 1966 году, да, то, что вот он тут говорит, они как бы сказали, а то, что ошибка была в 1888 году, а в 1901 году она была устранена, поэтому все нормально, мы идем к победе. Вот такая вот беда. И это уже, посмотрите, это уже время ближе к нам, то есть это уже середина 20 века, когда все так же сатана удается все так же обманывать народ Божий, говорить, что, да, немножко было, но в 1901 уже все было устранено. Поэтому все это время мы на правильном пути, мы движемся к победе. Вот такой самообман, вот такая беда, и мне кажется, что
я не знаю, это специальные люди, которые, сатанинские служители, которые вот так вот как бы уводят, и на каждых этапах, да, вот на каждых этапах времени уводят и уводят и уводят народ Божий, как бы заслоняя правду. Слава Богу, что у нас вот есть такие, которые не боятся, такие наши братья, которые не боятся, откровенно, честно пишут. А потом у нас есть материалы 88-го года, там Елена Вайт четко, ясно все тоже пишет. И все, кстати, цитаты, которые мы сейчас читаем, это же тоже она пишет. Посмотрите, как это скрывается, и абсолютно другое пишется. Ой, да простит нас Господь и даст нам всем покаяние. Спасибо. Читаем дальше. Эта престижная работа произвела глубокое впечатление на Всемирную Церковь. Любые высказывания Елены Уайт, которые противоречат базовому тезису этой книги, естественно, воспринимаются с подозрением. Поэтому люди считают, что то, что сказано в этих цитатах ясным языком, не может быть истиной, потому что эта авторитетная книга говорит иначе. Сейчас мы посмотрим, тут дополнение есть. Так. Опять же, из этого становится виден неосознанный нами грех. Люди используют любую возможность убежать или спрятаться от обличения истинного свидетеля. Почему бы не использовать в успокоении своей разбуженной совести такую авторитетную книгу, заявляющую о том, что наше положение не столь печально, плачевно. Вот поэтому она была принята на ура. Мы поступаем подобно Адаму, не желая покаяться. Вот о чем пишет Елена Уайт. Ну да, по головке, лучше пусть по головке нас гладят, чем говорят нам, указывают на наши грехи. Ну вот эта книга, она гладит нас по головке, поэтому мы ее принимаем. Вот. Да. Ближе. Нам это нравится. Какой-то таинственный контекст, вероятно, скрыл значение любых высказываний, в которых говорится, что сессия 1901 года не была, в скобках, победой, в кавычках, а сейчас в скобках. Важно то, что эта книга была официально переиздана в 1981 году под новым названием, но ее тезис «Я богат и разбогател» остался без изменений. И по-прежнему предполагается, что с конференции 1901 года кризисные годы закончились фактической победой, в скобках, то есть в кавычках. Это речь идет о книге Олсона «Через кризис к победе». Тем не менее... Вот смотрите, сейчас, секундочку, Зайтуна. То есть она в 1966 году вышла, в 1891 году она переиздалась, да, но смысл остался тот же. То есть они как бы говорят, что всего лишь 2 или 3 года был кризис, а потом все встало на свои места. То есть с 1888 по 1901 год был кризис, а в 1901 году, то есть все встало на свои места, мы все приняли, и мы сейчас на правильном пути, мы двигаемся в светлое будущее, так скажем. Вот, и что самое интересное, почему-то труды вестников не издаются, а вот эта книга, она даже переиздалась. В 1981 году. Да, ну это буквально, посмотрите, это буквально недавно, да? Да. Тем не менее, ясные факты указывают на то, что результаты сессии 1901 года не устранили трагического неверия, проявленного на сессии 1888 года. Ряд высказываний Елены Уайт последователен и выразителен. Выдержка. Какая чудесная работа могла быть совершена с огромным множеством людей,
собравшихся в Беттл-Крике на Генеральную конференцию 1901 года. Если бы руководители нашего труда взяли себя в руки, но то дело, которое все небеса готовы были сделать, как только люди приготовят путь, не было совершено. Ведь руководители закрыли и заперли дверь, чтобы не допустить прихода Духа. Произошла остановка без полной отдачи Богу. И сердца, которые могли быть очищены от всякой ошибки, укрепились в неправде. Двери были заперты, чтобы в них не ворвался небесный поток, который унес бы все зло. Люди оставили свои грехи неисповеданными. Письмо доктору Дж. Келлогу, 5 августа 1902 года. Вот, пожалуйста, полное опровержение этой книги и высказыванием их, что в 1901 году все было поставлено на свои места, и кризис мы победили. Вот пишет, что нам дух пророчества. Вот вранье, да? Вот вранье. Ой, Господи, прости нас. Да, только остается молиться. Еще одна цитата. Последняя генеральная конференция принесла мне величайшее, ужаснейшее огорчение в моей жизни. Ничего не изменилось. Дух, который в результате... Наверное, отошла, да, Зайтуна? Я здесь. Угу. Дух, который в результате этой встречи должен был войти во весь труд, не был туда допущен, потому что люди не приняли свидетельств Духа Божия. Отправившись на несколько полей своего труда, они не шли в том месте, которым Господь озарил их путь, а внесли в свою работу неверные принципы, преобладавшие в Баттл-Крике. Опасное дело отвергать тот свет, который посылает Бог. Это письмо... Они не шли в том свете. Они не Да. шли в том свете, да? Да, я хотела, откуда это взято, письмо судье Джесси Артуру 15 января 1903 года. То есть, как и сегодня, хотя конференция говорит, что через них исходит голос Божий, но на самом деле они делают свои неверные принципы и идут своими путями, но не путями Божьими. Вот даже то свидетельство, что книги вестников они не принимают, не желают изучать, из кафедр эти вести для настоящего времени также не звучат на сегодняшний день. У нас есть еще время? 52 минуты, ну что, будем заканчивать или еще почитаем? Не, уже заканчивать будем. Ага, давайте помолимся. Может, у кого что есть сказать еще? Да, она. Есть у кого что дополнить? Самое интересное, что когда в 90-х годах из-за границы к нам пришла евангельская весть, да, также передали, вот я с пастором со своим бывшим разговаривала, также передали все вот эти книги Вагонера, Джонса, вот эти вот на генеральной конференции, все. Они их все изучали. И также вот в Сургуте то же самое, молдаване там говорят, мы все изучали, все эти книги, мы все знаем. Победа в Иисусе я привезла у себя в общину, и мне две сестры говорят, а мы прочитали эту книгу, ой, такая интересная, надо еще раз прочитать. Я вообще думаю, ничего себе. Для меня вообще этот семинар был переломным. Я тогда начала понимать, что такое праведность Христа по вере. До этого никак не могла понять. И я так удивилась и думаю, правда, все знают. Приезжал у нас с нашей миссией тоже там секретарем он.
был на тот момент. Я тоже у него спрашивала, я говорю, почему не проповедуется весть о праведности Христа? А он говорит, да что там весть на 20 листочков, на 20 страничек, она вся умещается. Думаю, ничего себе. И все, я от них, от всех отстала и больше даже не спрашиваю, я все поняла. А мне вот предложили вот этого Джорджа Найта, почитай. Я начала читать, но я-то увидела то, что там действительно вот эта вещь самая драгоценная, вот эти выдержки, подчеркивала все. А все вот эти события, вся эта история была настолько искажена, что вообще я даже не дочитала ее до конца. Спасибо. Да, да, я тоже. Я не могла его... Во-первых, когда он говорил, проповедовал, приезжал, что-то такое внутри, когда не давало мне слушать его. У меня какой-то внутри дух как бы подсказывал мне. И потом в книге, оказывается, там, конечно, он все писал, описывал. И в конце у него такой вывод, что весь нами принято. Вот. Поэтому к Найту надо относиться тоже очень осторожно. Ну, слава Богу, спасибо, что вот... Он историк церкви, заказной. Ну, конечно. Он пишет все по заказу. Ну что, молимся тогда? Молимся. Наш чудный Творец, Бог великой любви и милосердия, долготерпения. Ты столько нас долготерпишь. От самого начала, начиная с Эдема, постоянно наши руководители, служителя, которые поставлены на то, чтобы являть Твою славу и величие, и пасти стадо Твое, именно через них все приходят в заблуждение. Именно они отступают от истины. И это уже стало так плачевно, Господи, для народа Твоего, потому что израильский народ тоже сколько издевался и над именем Твоим, и пренебрегал Твоим именем, что Тебе приходилось их отсылать в плен, потом вновь Ты сам же их прощал и принимал. В том же плачевном состоянии находимся и мы. Господи, прости нас, что мы, будучи также адвентистами, не ведали, не понимали. Очень часто мы тоже хвастались своей принадлежностью к этой деноминации, что это самая правильная церковь, что в этой церкви только вся истина, что только мы, а на самом деле оказалось, Господи, что такие заблуждения, такие обманы, такая ложь, сфабрикованная, все. И все это насаждается в умы людей, и вино, испорченное вино, учение это испорченное, оно уже внедрилось в умы людей. Прости нас, Господь, весь народ Твой по всему лицу земли. И удали от нас этот грех неверия, грех противления истине и нежелание признать свою историю, какова она есть на самом деле, и осознать свою великую нужду в Тебе. Ты уже дал нам совет, Ты ждешь только, чтобы мы приняли Твой совет, глазную, вернее, веру, испытанную в огне, и белые одежды, и глазную мазь. Именно Дух Святой открывает нам всю правду на нас самих. И именно Дух Святой ведет и также по пути истинной праведности Твоей. Благослови всех, кто слушал, кто будет еще слушать. Благослови весь народ Твой по всему лицу земли. Особенно достигни Твоих служителей, которые должны были нести истину на сегодняшний день. И открой, Господи, глаза наши на то, что мы практически шли своим путем. И удали от нас все, что стоит между Тобой и нами. И, Господи, приготовь нас к встрече с собой и сам, ибо Ты обещал, что Ты приготовишь народ, приготовленный, будет у Тебя народ особенный для возвещения Твоих чудных дел, и Ты будешь использовать этот народ для славы Своей. А сейчас, Господь, распусти нас с миром и прибудь с каждым в сердцах наших. Научай нас молиться, научай нас слышать голос Твой. Даруй нам, Боже, внимательности к Тебе и даруй нам ценить Тобою всеми Твоими истинами, которые Ты нам открываешь.
Хвала Тебе и честь и держава нашему дивному и чудному Богу, Творцу неба и земли, Отцу, Сыну и Духу Святого, во имя Иисуса Христа и ради пролитой крови Его на Голгофе. Аминь.